Всем привет, меня зовут Куприяненко Артем, и я сегодня покажу вам, как сделать огонь в Corona Render. Итак, у нас есть сцена, которая представлена камином, и подсвечивается она очень просто HDR-картой. При рендере мы получаем вот такой вот результат. И целью нашего сегодняшнего занятия будет постановка объекта, который будет симулировать пламя внутри этого камина. Итак, начинаем со следующего. Нам для начала работы нужно подготовить текстуру. У меня есть вот такой вот сэмпл, который это фотография огня. Итак, первое, что я хочу с ним сделать, это выровнять немножечко его в горизонтали, потому что сейчас я вижу явную дугу. Для этого я сделаю новый слой. Редактирование, трансформация, деформация. Если у вас английский Photoshop, то Edit, Transform и Warp, деформация. После этого я вывожу линейку, для того, чтобы задать себе прямую, и подстраиваю вот таким вот образом правый угол. Я вижу, что он у меня ушел наверх. Здесь тоже можно немножко потянуть уголочек. Вот таким вот образом получаем ровную, более ровную картинку. После этого я обрезаю ее снизу, потому что мы будем мапить эту текстуру. И нам нужно, чтобы нижний край был обрезан. Нам тогда удобнее будет ее разложить. Итак, окей. И если сравнить пропорции этого огня, этой картинки с пропорциями моего камина, то я могу заметить, что пропорции камина меньше, он более сжат по бокам, поэтому я то же самое сделаю с этим пламенем. Я не буду его сжимать, потому что я тогда увижу стретчирование на текстуре. Я просто обрежу его, наверное, слева, потому что у меня здесь такой вот красивый язык пламени. Справа я хочу его оставить. Вот примерно в таких пропорциях мы будем работать. Окей, сохраняем. Сохраняем как JPEG-карту. Я положу это на рабочий стол. Вообще рекомендую, конечно же, заводить рабочие папки, если вы работаете с большими проектами, и все текстуры хранить именно там, то есть в папке с проектом. Но для скорости сейчас, для быстрой демонстрации, я положу это на рабочий стол. Итак, открываем нашу сцену, создаем plane, который будет симулировать наше пламя. На него мы будем натягивать в последующем текстуру. Вот такой вот плейник. Подгоняем его под размер нашего камина. Вот так вот. И теперь делаем мэппинг текстуры. То есть я создаю новый материал. Это Corona MTL, стандартный шейдер. Далее в Diffuse мы кладем эту карту. Есть. После этого применяем модификатор UVWMap для того, чтобы разложить ее. Вот видите, я вижу, что карта сплюснулась, да, сверху. Поэтому я немножечко изменю параметр. Ширина в данном случае. И выведу свою карту в нужное положение. Примерно так. Итак, у нас есть карта. Она лежит на диффьюзе. И она будет задавать рисунок нашего пламени. После этого мы должны убрать черную часть плейна. То есть, если мы сейчас отрендеримся, то мы можем видеть, что огонь пока что на огонь не похож. То есть, это такой, по сути, рисунок огня на черном плейне. Нам сейчас нужно сделать карту opacity, которая уберет нам черную часть этого плейна. Итак, возвращаемся в Photoshop. Десатурируем полностью нашу картинку, то есть убираем насыщенность и сохраняем
как JPEG, Fire, OP, Opacity, карта. Окей. Далее заходим в настройки шейдера. Спускаемся вниз. У нас здесь есть Opacity. Радиокнопка. Нажимаем на нее и указываем для Opacity нашу карту. Не забываем убрать Use Real World Scale. Что произошло? Карта Opacity работает следующим образом. То есть то, что выделено черным на этой карте, будет в итоге прозрачным на рендере. То, что выделено белым, абсолютно белым, будет непрозрачным. Промежуточные серые варианты будут давать полупрозрачный эффект. Таким образом мы получаем вот такое вот пламя. Давайте посмотрим, как это выглядит на рендере. Уже намного лучше, то есть нету черного плейна. Пламя такое вот полупрозрачное. Чего нам не хватает? Нам не хватает, естественно, света от этого огня. Для того, чтобы его зажечь, я буду регулировать параметр Self Illumination. Вот вкладка Self Illumination. Включаем Multiplier единицу, ставим. И Color можно оставить белым, но тогда наше пламя будет белесым. Сейчас вы увидите. А можно положить сюда карту, которую мы использовали на диффьюзе. Тогда цвет свечения будет соответствовать цвету нашей карты на диффьюзе. Параметр единица. Давайте протестируем свет. Много ли его или мало. Да, мы видим, что появляется свет. Мне хотелось бы его добавить, потому что у нас камера заэкспонирована правильно на камине, и пламя оно будет в пересвете. Давайте добавим, поставим здесь 4 для начала. Сделаем еще один тестовый просчет и поймем, добавлять нам мультиплеер или же не добавлять. Ну, я смотрю, что сейчас уже намного лучше. Возможно, я хотел бы сделать пламя более прозрачным. Для этого я возвращаюсь в Photoshop и могу кривой просто сделать карту потемнее. Таким образом, пламя будет более прозрачным, потому что сейчас достаточно плотновато оно смотрится. Fire OP. И я сделаю копию OP2 и заменю карту на Opacity. Вот эта карточка. Еще раз просчитаю. Вы можете видеть, как быстро считает корона нашу сцену. То есть почти real-time рендер. Кстати, в новой версии Alpha 7, которая сейчас готовится к релизу, ребята обещают real-time рендер. Мы очень этого ждем. Жмем Cancel. Пламя уже не такое густое. Меня это устраивает. Что еще можно улучшить? Я бы добавил еще Plane с подсветкой, с желтым светом, который бы осветил внутренность камина, потому что сейчас этого света мне не хватает. То есть здесь нужно немножечко зафейкать процесс и добавить света не только лишь от плейника, но еще и от непосредственно источника света, который будет представлен Corona Light. Выбираем Corona Light, меняем тип объекта из сферы на Rectangular. Далее по длине нашего пламени ставим Plane. Переворачиваем его и устанавливаем его таким образом, чтобы он светил вверх. Здесь я чуть-чуть отодвину пламя. Вот наш плейн света. Ставим его таким образом, чтобы он светил вверх. И температуру света, это очень важно, нужно сделать тоже теплой, потому что у нас камин дает теплый свет, желтый. Мы температуру цвета укажем в кельвинах. Для этого ставим радиокнопку на Kelvin Temperature.
И устанавливаем температуру порядка, давайте начнем с 1800. Сделаем тест. Мультиплеер 50 это будет очень много. Параметр 50 меняем в значение. Давайте начнем с двойки. Посмотрим, как он будет светить. И потом отрегулируем его. Делаем еще один просчет. Вот появляется свет, но его маловато сейчас. Поэтому я жму стоп и двойку меняю на, давайте 15 поставим. Вот, уже намного лучше. Я сейчас вижу желтую полоску, я вижу сам plane. Мне это тоже не нужно. Я хочу видеть только лишь свет от него. Поэтому заходим опять в параметры Corona Light и выбираем галочку Visible Directly, Occlude Other Lights, Visible in Refraction and Visible in Reflection. То есть я сейчас убрал все видимые эффекты этого источника света и оставил только лишь Ambient Light от него. 15 можно даже до 20, я думаю, раздуть. И посмотрим, как это выглядит на рендере. Выглядит очень-очень неплохо, как по мне. Я вижу, что у меня есть пламя, оно полупрозрачное, такое не густое. Я вижу, что у меня есть Ambient Light от источника света короновского. И он виден практически на всех объектах камина. Таким образом мы сделали огонь в Corona Render. Очень быстро, очень просто. Я думаю, что еще буквально минута просчета, и картинка станет абсолютно чистой, без шумов. Всем спасибо за внимание. Пользуйтесь Corona Render, наслаждайтесь. Будем на связи. С вами был Куприяненко Артем.